만나뵙게 돼서 반갑습니다. Рад встрече с вами. 여기 앉아서 여러분들이 찬양하는 모습을 보면서 성경 구절이 생각나는 게 있었습니다. И когда вы славили Господа, я вспомнил один стих из Библии. 하나님께서 저를 여기로 군대 보내주셔서 같이 예배를 드릴 기회가 있었는데 특히 이 교회 여러분들은 매 주일날 그렇게 하시니까 느끼지 못하신 게 있는데 하나님께 굉장히 은혜스럽다 생각해서 여러분들의 말씀을 드리고자 하는 겁니다. И так как вы каждое воскресенье собираетесь и проводите богослужение, и может быть у вас нет этого такого из-за постоянного, может быть, такого вот формы богослужения, как сейчас, вы этого не чувствуете, но я хочу вам сказать, что ваше поклонение, оно благодатно. 계시록 7장에 보면 사도 요한이 천국에 올라갔을 때 천국에 일어난 광경을 묘사한 장면이 있는데 И в Откровении в 7 главе мы читаем о том, что Иоанн был на небесах, и Бог ему открыл нечто. 거기에 보면 하나님 보호자 앞에서 온 민족과 백성과 방언이 하나님 앞에 찬양을 하는 모습을 그려놓은 게 있습니다. И он описал поклонение Богу из всех народов, всех племен, всех языков. 여기서 찬양을 드리신 보니까 소련 말하고 한국말하고 동시에 하늘 보좌 위에 올라가더라고요. И вижу, вот как у вас в церкви, одновременно и на корейском, и на русском к престолу благодати возносится хвала. 천국에서 일어나는 모습 중에서 마치 작은 일부분의 모습이 여기서 재현되는 것 같아서 은혜를 많이 받았습니다. И лично я принял вот эту благодать от Бога, увидев то, как вы здесь на земле кратко, может быть, прославляете Господа так, как мы будем славить Его вечно на небесах. 여러분 요한계시록 7장에 잠깐 언급한 얘기를 우리가 상상해서 조금 들여다보면 무슨 뜻이냐면 И упоминаю я все это с тем, чтобы сказать вам. 천국에는 한국말도 있고 소련말도 있고 미국말도 있고 아프리카 말도 있고 천국에는 아프리카 사람도 있고 한국 사람도 있고 소련 사람도 있고 미국 사람도 있다는 말입니다. Это говорит о том, что, вернее, все это я сказал для того, чтобы показать, что в Царстве Божьем, в Царстве Небесном есть разные языки всех народов земли, и также есть представители из всех народов на земле. 사실 우리는 천국을 얘기하면서 구체적으로 깊이 생각을 안 해서 그냥 막연하게 천국은 하늘 위에 올라가서 구름 위를 둥둥 떠다니면서 하프를 일정 동안 치는 거다. 그러니까 거기 참 지겹겠다 하는 생각을 할 정도밖에 생각을 안 하는 게 우리의 모습입니다. И зачастую мы с вами думаем о небесах, что вот небо, там облака есть, Царство Небесное, там на облачке сидит Бог, и Ему ангелы там на маленьких таких вот тимпанах там, или цифрах там что-то там играют, на арфочках там. И вот так скучно там, что ничего не меняется, вечно вот такая вот музыка. 그러나 여러분들 눈치채셨겠지만 요한계시록 7장에 나오는 한 구절 가지고도 천국에는 각양각색의 사람들이 그대로 그 모습을 하고 그 나라 말을 쓰겠구나 하는 생각을 할 수 있잖아요. Но даже просто на основании упомянутого нами отрывка из 7 главы книги Откровения мы можем сказать, что в Царстве Небесном люди будут использовать все те языки, на которых они говорили здесь на земле, и это будет там. 그래서 저는 오늘 여러분들에게 에베소서 1장 9절 10절을 중심으로 해서 우리 자신을 미리 보는 모습이 어떤 건가 그거에 대해서 말씀드리고자 합니다. И сегодня, прочитав с вами из послания к Ефесянам, из 1 главы эти стихи, мы будем смотреть на то, какими мы станем в будущем, соединившись во Христе. 잠깐 기도드리죠. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 저에게 말씀을 주심을 감사합니다. Спасибо, что Ты даешь нам свое слово. 저희를 구원해 주심을 감사합니다. Спасибо, что Ты спасаешь нас. 저에게 천국을 주심을 감사합니다. Спасибо, что Ты даешь нам царство. 영원한 생명을 주심을 감사합니다. Спасибо за вечную жизнь. 오늘 함께
저희들하고 자중해 주심에 감사합니다. Спасибо, что и сегодня среди нас ты пребываешь. 이 모든 말씀 우리 주 예수 그리스도의 이름 받들어 기도합니다. Молимся во имя Иисуса Христа. Аминь. 여러분, 세상 사람들이 많은 것을 즐기는데 이런 얘기를 들은 적이 있어요. 세상에서 가장 재밌는 것이 무엇이냐? 즐기기에, 보기에 가장 익사이팅하고 가장 좋은 것이 무엇이냐? И вот люди в этом мире придумывают себе различные развлечения, и я задался вопросом, и мне рассказали, чем люди больше всего любят заниматься. Вот какое у них 여러분 혹시 развлечение. 뭐 같아요? Как вам кажется, что это такое? 전쟁이래, 전쟁. Самое 전쟁. развлечение, самое, может быть, то, над чем люди больше всего любят наблюдать, это война. 사람과 사람이 죽이고 피가 터지는 전쟁이 자기만 안 죽는다는 확신이 있으면 그것처럼 재미있는 게임이 없답니다. И вот люди говорят, что войнушки это такая самая интересная игра, в которую человек, если он уверен, что его не убьют, он будет играть вот пока силы есть. 여러분 세상을 사람들이 살면서 굉장히 아슬아슬하고 힘들고 어렵고 초조하게 만들고 그런 일이 왜 일어나는 것 같으세요? Как вам кажется, почему в этом мире так много несправедливости, так много неравенства и голода, нищеты, притеснений? 그것은 바로 이 끝이 어떻게 날지를 모르기 때문에 불안하고 초조하고 걱정되고 힘들고 그런 거예요. Почему? Потому что люди не знают, чем все это закончится, каков будет конец этого мира. Поэтому они вот так вот ведут свою жизнь. 그렇게 힘든, 그렇게 사람을 죽이고 살리는 전쟁통에도 나만 살아있는 것이 확실시되면 재밌다고 할 정도로 우리 인간 삶은 결과를 알면 어떤 거는 얼마씩 게임 수준으로 재미있게 관전하고 즐길 수가 있다는 얘기예요. И вот как в этой игре, да, если человек четко убежден, что его не убьют, что он в конечном итоге будет победителем, он будет играть, и для него вся эта война, она будет просто игрой. Точно так же и если человек уверен в своем будущем, то глядя на эту жизнь, он будет смотреть на нее не так сложно. 여러분 4년마다 한 번씩 하는 월드컵 축구 경기 알잖아요. 그거 보다가 어떤 사람은 심장마비 죽는 사람 가끔마다 두 사람이 있어요. Кого подаga? 보다가 심장마비 И есть чемпионат мира по футболу. Каждые 4 года проходит чемпионат мира по футболу. И есть люди, которые смотрят чемпионат мира по футболу, и у них останавливается сердце, и сердечный приступ, они умирают. Вот такие каждые 4 года, пару случаев таких бывает. 그러나 그 결과를 알면 누가 심장마비를 걸려 죽겠어요? Но если бы люди знали результаты этого чемпионата, да, если бы они предвидели результаты, то кто бы из них тогда умирал от сердечного приступа? 여러분, 우리가 어느 나라에 살던 어떤 모습으로 살던 이 세상이 결코 만만치 않은 것은 우리가 다 인정하는 바입니다. Мы все с вами признаем, что вне зависимости от того, в какой стране мы живем, жизнь на самом деле сложная и непростая. 힘들고 어렵고 그냥 초조하고 어떤 때는 희망이 없어서 뭐 그런 사람도 많이 있잖아요. 자살하는 사람까지 있을 정도로 이 세상은 만만치 않은 세상인 거 우리가 잘 알고 И 있습니다. мы с вами хорошо знаем, что мир, в котором мы живем, он очень сложный, во многих моментах трудный, так что многие люди, не видя способа выйти из каких-то тупиков, они заканчивают жизнь самоубийством. 그런 삶을 살고 있는 우리를 하나님이 모르실까요? Не знает ли Господь о том, какая у нас тяжелая жизнь? 근데 하나님은 이 책에다 뭐라 그러냐면 Но что Господь здесь в этой книге 내가 написал? 너희들의 피할 산성이요 바위요 평안이요 나로 말지 않고는 너희들이 결코 평안을 가질 수 없다면서 나로 하여금 나를 즐기는 것이 나를 아는 것이 너희들의 힘이라고 얘기하고 있습니다. Господь сказал нам в Своем Слове, что Он является нашей силой, нашей защитой, нашим прибежищем, нашей крепостью, скалой, и только в Нем мы можем найти настоящий истинный покой, истинную безопасность. Вот что Он сказал в Своем Слове. 근데 우리가 정확하게 솔직히 우리 자신한테 물어보면 정말 하나님이 우리 힘이에요. Но если мы честно, вот, положа руку на сердце,
зададим сами себе вопрос. Для меня Бог это сила, 하나님은 내가 피할 바위예요, 산성이에요. Бог для меня это та скала, в которой я могу укрыться, и то прибежище мое, там моя крепость. 안타깝게도 거기에 대한 우리 정직한 대답은 그랬으면 좋겠다 할 겁니다. Честный ответ на этот вопрос будет, наверное, у всех примерно следующий. Было бы хорошо, если бы так было. 하나님이 우리에게 거짓말을 하셨는가? 아니면 우리는 제대로 하나님을 못 믿는 건가? 둘 중에 하나겠죠? И остается тогда одно из двух. Либо Господь сказал неправду в Слове Своем, либо же у нас что-то, проблема какая-то с нашим пониманием Его Слова, верой в Него. 사실은 우리가 하나님의 거짓말을 수가 없죠. 우리가 하나님을 잘 모르고 신앙생활을 하고 우리가 누군지 모르고 신앙생활을 하니까 그렇게 될 수밖에 없는 사실입니다. И вообще, фактом является тот факт, что мы сами себя плохо знаем, и из-за этого мы не понимаем, в чем сущность нашей жизни. 우리가 누구인지, 우리 앞에 뭐가 기다리고 있는지 결과를 알면 우리는 그렇게 허망하게, 이렇게 초조하게, 걱정에서 앞서 그냥 이 세상에 깔려서 아무런 힘도 없고 사는 그런 사람이 결코 될 수가 없기에 하나님은 네가 나를 알면 나는 너희들이 피할 바위와 산성이고 나로 하여금 힘을 얻는다고 얘기하시는 거예요. И нам необходимо просто понять свою сущность во Христе, правильно понимать, кто мы во Христе и что нас ожидает в будущем. И если мы будем познавать Бога, то Бог говорит, если ты будешь познавать меня, то тогда я буду твоей крепостью, я буду твоей защитой, и для тебя вот эта вся жизнь, которая тебя окружает, она не будет такой тяжелой, как ты себе думаешь. 여러분, 하나님께서는 여러분 잘 아시죠? 이 세상을 창조하신 분이고 아담과 하와에게 에덴 동산을 맡기신 분이에요. Вы знаете, что Бог сотворил этот мир, и Он сотворил Эдемский сад и поместил туда Адама и Еву. 하나님은 창세기부터 요한계시록까지 여기저기서 우리 인간들하고 같이 살려고 그렇게 원하시는 분이세요. И Господь от Бытия до Откровения говорит нам во многих местах в Библии, что Он хочет жить, обитать вместе с нами. Он хочет, чтобы мы жили вместе с Ним. 여러분, 이스라엘 백성들이 광야 생활할 때 하나님께서는 성막을 지라고 그러면서 내가 너희들하고 거하기 원하니까 이런 식으로 성막을 지면 내가 너희들하고 함께 살게 하고 말씀해서 그 이유가 이스라엘 백성들이 성막을 진 첫째 원인인 거 아시죠? И вы знаете, что причина, по которой народ израильский построил скинию, создал скинию, заключалась в том, что Бог захотел обитать среди своего народа, и Он им повелел построить скинию по следующему образцу, и причина заключалась в том, что Он будет с ними обитать. 성경은 어떤 식으로 끝을 맺는지 아세요? Вы знаете, как заканчивается Библия? 요한계시록 21장에 하나님이 인간들하고 같이 살기 위해서 하나님이 이 땅으로 내려오시는 것으로 성경 끝을 맺고 있어요. Библия заканчивается словами о том, что Бог приходит на эту землю для того, чтобы жить вместе с человеком во веки веков. И вот таким образом завершается Слово Божие. 창세기에 보면 하나님께서 아담과 하와가 죄를 짓기 전에 하나님은 아담과 하와랑 같이 살으시면서 선선한 가든을 걸으면서 같이 대화하고 살으셨다고 창세기에 정확히 써 있어요. В книге Бытие мы с вами читаем, что до грехопадения Бог вместе с Адамом и Евой пребывал в таком тесном общении, ходил в прохладе дня, общался с ними в Эдемском саду. 그 하나님이 더 이상 우리랑 살 수 없게 된 것은 우리가 죄를 졌기 때문에 하나님이 같이 할 수가 없어서 아담과 하와가 에덴 동산을 바깥으로 쫓겨난 것을 우리는 잘 알고 있습니다. И мы с вами также хорошо знаем, что преградой в этом общении тесном с Богом стало грехопадение, стал грех человека, который стал преградой для того, чтобы Богу обитать вместе с людьми. 죄를 지은 결과로 어떤 일이 생겼어요?
Что возникло в результате грехопадения? 하나님하고 같이 인간이 살지 못하고 사탄이 이 세상에 들어와서 우리의 왕으로 타는 세상으로 바뀌어버립니다. Человек не смог жить вместе с Богом, и дьявол проник в этот мир и стал князем мира сего, обитая здесь вот и царствуя в этом мире. 성경은 지금 이 세상의 왕이 누구라고 얘기해요? Библия говорит нам о том, кто является царем в этом мире. 이 세상의 왕은 사탄이라고 얘기하고 있어요. Библия четко говорит, что дьявол является князем мира сего. 하나님이 그렇게 귀하게 지은 우리를 사탄 밑에다 영원히 두고 만족하시겠어요? Хочет ли Бог просто оставить нас на вот это попрание сатане, чтобы мы вечно мучились вместе с ним? 하나님은 언젠가 이 사탄으로부터 이 세상을 다시 빼앗을 계획이 있으셨던 거예요. У Бога есть замысел забрать этот мир, созданный Богом, у дьявола, который его на короткое время вот, пользуется этим миром. 누가 그 일을 하세요? Кто это сделает? 예수님. Иисус Христос. 그래서 시편 115편 16절에 보면 이런 말씀이 있어요. И в 114 псалме есть такие слова. 하늘은 하나님의 것이로되 땅은 인생에게 맡겨놓으라. Небо Господу, а землю Бог дал сынам человеческим. 아담과 하와에게 에덴 동산을 맡기신 하나님은 절대로 아담과 하와 인간으로부터 다시 이를 저기까 다시 가져와 그렇게 마음을 변하시는 분이 아니세요. И Бог не изменил своего решения отдать землю людям, отдать ее во владение людям из-за того, что человек, например, там грех пал. 인간에게 한 번 준 에덴 동산은 인간만이 찾을 수가 있어요. И вы знаете, что только человек может войти в этот Эдемский сад. 그 인간이 누구냐면 Кто этот человек? 죄를 짓지 않는 인간으로 태어나신 예수님만이 이 땅을 다시 찾을 수 있다는 거예요. Безгрешный Иисус Христос. Только Он может опять забрать власть, которая была у человека в Эдемском саду, у дьявола. 예수님이 이 땅에 다시 오시는 그 이유는 이 땅을 사탄으로부터 다시 빼앗기 위해서 원래 회복을 원래대로 아담과 하와가 살았던 에덴 동산으로 사탄으로부터 다시 그 권세를 빼앗아서 하나님께 같이 돌려서 같이 살고자 원하는 것이 하나님의 계획이기 때문에 예수님이 다시 오시는 거예요. И Господь Иисус, Он вернется снова для того, чтобы восстановить Божью власть на земле, для того, чтобы установить Божье Царство, и чтобы отнять у дьявола его власть на этой земле и вернуть его в гиену огненную, а человеку, то есть всему человечеству во Христе вернуть власть и владычество над всей землей. 우리는 예수 믿는 사람은 다 예수님이 다시 오신다고 해요. Мы, верующие в Иисуса Христа, все верим в то, что Христос вернется. 또 그것을 믿고 살아요. И живем с этой верой. 또 그것이 이 책에 몇백 번에 걸친 하나님의 약속이에요. И это Божье обетование, которое есть у нас в Библии. 예수님은 왜 오시는가? Почему Иисус придет? 사탄을 내쫓고 이 세상을 다시 회복하기 위해서. Для того, чтобы изгнать князя мира сего и для того, чтобы Богу вернуть все царство на этой земле. 그래서 오늘 읽은 에베소서 1장 9절부터 10절은 예수님이 오시면 어떤 일이 벌어진다는 걸 우리한테 살푸시 알려주는 구절이 에베소서 1장 9절부터 10절이에요. И Ефесянам 1 глава, 9-10 стих, этот отрывок нам говорит о том, что произойдет, когда Христос вернется. 그래서 이 사실은 이 말씀은 나에게 대한 하나님의 직접적인 말씀이세요. 네가 앞으로 너한테 이런 일이 일어날 거다 얘기하시는. И Господь каждому из нас показывает посредством этих стихов, что произойдет с нами в будущем. 자, 예수님이 오면 어떤 일이 일어난다고 우리 다시 한번 보죠. Давайте посмотрим, что 에베소서 произойдет. 1장 9절. 9 стих. 그리스도 안에서 때가 찬 경륜을 위하여 예정한 것이니 무슨 얘기냐면 예수 안에서 때가 되면 이런 일이 벌어지고 그런 예정되어 있는 일이라고 얘기하고 있어요. Здесь говорится, что Он прежде положил в Иисусе Христе в устроении полноты времен, в 10 стихе. 하늘에 있는 것이나 땅에 있는 것이 다 그리스도 안에서 통일되게 하려 하십니다. Дабы все небесное и земное соединить под главою Христом. 하늘에 있는 것이 뭐예요?
А что там на небе? 하나님, Небо небесное. Кто там на 천사, небе? 영적인 일, 하늘에 있는 것. Ангелы — это духовный мир, небесный Божий мир. 그거 우리가 지금 천사 봐요? Мы можем с вами сейчас видеть ангелов в нашем физическом взоре. 하늘에서 일어나는 영적인 일이 우리 눈에 보여요? Видно ли нам, вот нашему физическому зрению, доступно ли то, что происходит в мире духовном? 여기 땅에 있는 것이라고 그랬어요. 땅에 있는 것은 무엇일까? Земное также здесь говорится. Что на земле? Что такое земное? 물질 세계, Это материальный мир. 우리의 몸, Наше тело. 손으로 만지는 거, То, что, к чему мы можем прикоснуться 눈으로 рукой. 보이는 거, То, что видимо нашим глазам. 입으로 먹는 거, То, что мы едим своими устами. 건물, 산, 바다, Здания, там, горы, речки, моря. 눈에 보이는 물질적 세계가 땅에 있는 거. Земное — это тот видимый материальный мир, который мы можем 지금 обозревать. 땅에 있는 것과 하늘에 있는 것이 서로 양쪽으로 보고 살아요? 아니면 분리가 되어 있어요? Как вы думаете, сейчас это земное и небесное, оно соединено или оно еще разделено? 지금은 분리가 되어 있기 때문에 우리가 우리 눈으로 천사를 못 봐요. И так как оно на данный момент разделено, мы своими глазами еще ангелов не можем увидеть. 지금은 영적인 세계와 물질적인 세계가 구분이 되어 있어요. Потому что сейчас духовный и материальный мир, они четко разделены, они не соединены еще. 그러나 창세기 3장 8절을 보면 아담이 죄를 짓기 전에 에덴 동산에서는 하나님이 아담과 하와를 데리고 산책을 했다고 했어요. Но в 3 главе книги Бытия мы читаем о том, что Бог, ходя в прохладе дня в Эдемском саду, Он общался с человеком. То есть они друг друга видели, и духовный мир был открыт для человека. 원래 하나님의 계획은 육적인 것과 영적인 것이 따로 구분되어 있는 것이 아니라 두 세계가 다 같이 함께 있는 것이 그분의 목적이었고 원래 계획이었어요. И Божий первоначальный замысел заключался в том, чтобы духовный и материальный мир были соединены и были видимы один для другого. 근데 죄가 들어옴으로써 그 세계가 분리가 되어버려요. Но из-за грехопадения этот мир одно от другого отделился. 그래서 사탄으로부터 이 세상을 다시 빼앗으려는 예수님이 오시면 어떤 일이 벌어지느냐 하면 영적인 세계와 물질적인 세계가 예수님 안에서 통일된다고 했어요. И здесь написано, что духовный мир и материальный мир, земное и небесное, оно соединится во Христе. Когда Христос придет, Он установит свое Божье Царство, и это все и земное и небесное соединится в Нем. 여러분, 세상의 미디어라든가 세상의 텔레비라든가 세상의 사람들은 이 세상이 종말이 오다고 해요. Вы знаете, что на телевидении, там, масс-медиа и там в книжках говорят о том, что наступит скоро конец света. 이 세상에 언제 종말이 오냐고 따지고 이 세상에 어떻게 종말이 온다고 자기들끼리 연구를 한번 발표해요. И люди изучают, когда наступит конец света и каким образом, что будет вот, концом света, что из этого. 소련하고 미국하고 원자탄을 서로 쏘고 받아서 그래서 온 지구가 멸망한다고 얘기하는 사람이 있는 거 아니에요? Если, например, есть люди, которые говорят, что там Россия и Америка друг на друга там направят ядерные боеголовки, там повзрывают друг друга, и все, мир перестанет существовать. 지구가 아주 날씨가 이상해져서 나중에는 북극에 남쪽에 있는 얼음이 녹아가지고 홍수가 돼가지고 이 세상은 또 없어진다고 얘기하는 사람이 있는 거 아니에요? Также есть люди, которые говорят, что там глобальное потепление, там вся вода, которая, все ледники, которые есть на Северном и Южном полюсе, они все растают, нас всех затопят, будет потоп. 방법은 틀리지만 이 세상은 끝난다는 얘기에는 동일해요. И разница как бы в самой форме конца света, но в сути того, что конец света наступит, они едины. 근데 예수 믿는 사람은 이걸 정확히 아셔야 돼요. И мы, верующие, должны иметь четкую позицию по этому поводу. 이 세상이 끝나는 것이 아니고 Сама по себе планета, она не будет уничтожена. 사탄의 왕 노릇하는 이 시대가 끝날 뿐이지 이 세상은 영원히 가는 거예요. Потому что Божье творение, оно движется во веки веков, но царство дьявола, оно прекратится, оно будет разрушено. 예수님이 다시 오시면 사탄은 지옥으로 떨어지지만 예수님이 왕 중의 왕으로 다스리는 새 시대가 도래하는 거예요.
Иисус придет сюда, на эту землю, и воцарится, как царь царей, Господь господствующих, и дьявола ввергнет в бездну, в гиену огненную в конечном итоге, и Иисус будет царствовать здесь. 지금 얼마나 억울한 일들이 많이 있어요. Насколько вот сейчас вокруг нас есть много притеснений, там, несправедливости. 국민을 잘 다스리라고 대통령을 뽑았더니 혼자서 먹고 살겠다고 어마어마한 저택을 지은 대통령이 있는가 하면 Есть такие президенты, которых избирали для того, чтобы они двигали там двигатель, это колесо прогресса вперед, а они наживались на своем собственном народе. 음식이 없어서 갓난아는 애가 굶어 죽는 비극이 있는가 하면 Есть также трагические данные о том, что люди сегодня каждые 6 секунд умирают от голода. 어저께까지 친하게 지내서 아주 어떤 사람이 암에 걸려서 허망하게 금방 죽는 아주 슬픔이 있는가 하면 Есть также такая грусть от того, что много онкозаболеваний на сегодняшний день в мире, и многие люди умирают от этих заболеваний. 너무나 안타깝고 억울하고 참혹하고 불쌍하고 보기 싫고 듣기 싫지 않은 엄청난 세상의 어려움들이 있는 이 세상에 사는 이유는 지금 사탄이 왕노를 타기 때문에 그런 거예요. И причина наличия всех этих нехороших, скажем, несправедливых факторов в этом мире заключается в том, что он находится под властью дьявола. 예수님이 오셔서 그분이 왕노를 타게 되면 이런 일은 절대 일어날 수가 없어요. И когда воцарится Христос, тогда ничто из вышеперечисленного не будет существовать на этой земле. То есть вся эта несправедливость, она все уйдет. 여러분, 우리 인간뿐이 아니라 하나님이 내주는 피조물의 이런 산천초목, 꽃, 나뭇가지로 그날이 오기를 학수고대하고 있다고 성경은 얘기하고 있어요. И Библия нам говорит о том, что не только в отношении людей это случится вот такое обновление или возвращение к Божьему образу и подобию и первозданному творению, а то, что все творение, вся природа, она вернется к тому первозданному образу, который Господь создал. 로마서 Послание к Римлянам 8장 20절부터 21절은 이런 얘기를 하고 있어요. 로마서 8장 20절부터 21절 피조물이 허무한데 굴복하는 것은 자기 뜻이 아니요 오직 굴복해 하시는 이로 말미암이라. 그 바라는 것은 피조물도 썩어짐의 종로로 안에서 해방되어 하나님의 자녀들이 영광의 자유에 이르는 것입니다. Римлянам 8 глава, 20-21 стих говорит: «Потому что творение покорилось суете недобровольно, по воле покорившего его в надежде, что и само творение освобождено будет от рабства тлению в свободу славы детей Божьих». 썩어짐의 종노릇이 오시면 새로가 태어나면 세월이 지나면 헝가가 되고 낡아서 버려야 되는 이것이 썩어짐의 종노릇입니다. И здесь говорится о рабстве тления, о том, что есть цикл такой жизненный. Кто-то рождается, появляется, там, расцветает, увядает и умирает. 이 세상에 있는 모든 것은 새거로부터 허운 것으로 가게끔 돼 있어요. И в этом мире, в сегодняшнем нашем мире, нынешнем мире, мы видим, наблюдаем постоянно этот цикл рождения и смерти. 새 자동차를 사서 좋아했는데 2년, 3년도 못해서 허운 자동차가 되고 То есть там... 자동차가 생활이 И машину, например, новую купил, там проходит 2-3 года, она уже кажется старой, хочется купить новую. 아주 피부도 탱탱하고 좋았던 젊음에서 세월이 10년, 20년을 지나면 늙어서 완전히 얼굴이 늙어지는 이렇게 가는 것도 우리 인생이에요. И наша жизнь, она вот такая, кажется, только вчера у меня была такая молодая, упругая кожа, а вот сегодня теперь нужно мазаться различными средствами для того, чтобы она была не такая вот дряхлая. 우리는 맨날 그 안에서 살았기 때문에 그게 정상인 줄 알고 있어요. И мы думаем, что это такая, вот этот цикл весь, он является нормой. 그러나 원래 하나님 나라에서는 늙어지는 게 없어요. 늙어지는. Но в Божьем Царстве нет старости, 썩어지는 게 없다고요. нет тления. 여러분 하늘나라에서 늙은 사람 봤다는 사람 봤어요? Кто-то из вас встречался с кем-то, кто в Царстве Божьем видел старика? 하늘나라에서는 세가에서 한 곳으로 가는 게 없는 거예요. Вы знаете, что в Царстве Небесном там нету времени как такового, нет тления и нет времени. То есть все там пребывает в таком совершенном образе
и видим. 하늘나라에서 모든 것이 조금 그대로 가는 거예요. 그대로. И в Царстве Божьем, в Царстве Небесном, там все такое, каким оно было создано Богом в самом начале. 그러니까 우리 예수 믿는 사람한테는 희망이 있어요. И это говорит о чем? О том, что у нас, у верующих, есть надежда. 예수님만 오면 Когда придет Христос, 이런 일이 벌어진다는 거예요. все это произойдет. 세상 사람들은 어때요? Что с людьми этого мира происходит? 예수가 그 사람의 죄를 짊어지고 죽지 않아서 자기가 자기 죄를 짊어져야 되는 사람은 안타깝게도 예수님이 오시는 세상에 살 수가 없어요. К сожалению, тот человек, который не принял Христа, не принял Его Евангелие, этот человек отправится вслед за сатаной в гиену огненную. 예수님이 오면 사탄을 이끄는 지옥에 사탄이랑 같이 갈 수밖에 없는 거예요. И человек, когда придет Христос, этот человек, из-за того, что он не принял Христа, он отправится туда, куда отправится и его господин, дьявол. 그래서 예수를 안 믿는 사람은 아무리 좀 떵떵거리고 자동차에 권력에 잡고 있어도 그분만 오시면 없어질 세상과 같이 지옥으로 갈 수밖에 없지만 И вот мирские люди, как бы они на сегодняшний день ни были богаты, какие бы дорогие автомобили у них ни были, там, или дворцы, палацы, все что угодно, если придет Христос, когда придет Христос, они отправятся в гиену огненную. 우리 죄값을 대신 치른 예수를 믿고 구원받은 우리는 예수님이 왕 중에 왕으로 오면 그 세상에서 다시 영원히 사는 거예요. Но мы с вами, верующие в Иисуса Христа, когда только Он придет, мы будем в Его Божьем Царстве, и наша жизнь, она будет жизнью вечной, и не будет нетления, и мы будем в Богом задуманном, первозданном образе находиться во все века. 여러분 신데렐라 얘기 아시죠? 신데렐라. Вы знаете сказку, которая называется «Золушка»? 계곡 밑에서 막 너무너무 힘들게 어렵게 사는 신데렐라. Злая мачеха ее так притесняла, заставляла там с утра до ночи работать, горбатиться, света Божьего не видеть. 너무 고생하고 힘들게 살다가 신데렐라가 왕을 만나서 너무너무 화려하게 궁중에서 사는 얘기가 신데렐라예요. И вот эта Золушка, она трудилась, горбатилась, потом встретила принца, бац, и во дворце. 근데 그 신데렐라 스토리를 보면 거기 그 계곡 밑에 딸이 못생긴 딸이 둘이 있어가지고 아주 신데렐라를 부각을 해요, 그죠? И у этой злой мачехи было еще две дочери, которые так вот сильно они ругали, постоянно недовольны были Золушкой. 근데 만약에 신데렐라 스토리가 신데렐라를 구박했던 못생긴 딸이 왕자를 만나서 아주 행복하게 살았더라. 그러면 이게 얘기가 되겠어요, 안 되겠어요? Если бы сказка заканчивалась немножко по-другому, что одна из дочерей этой злой мачехи вышла замуж за того принца, и они жили долго и счастливо, было бы, эта сказка, была бы она нормальная или нет? 신데렐라 스토리가 그렇게 모든 사람들의 심금을 울리고 지금까지도 내려오는 이유는 구박받고 힘들게 살았었는데 그를 구원해주는 사람과 영원히 행복하게 살았더라. 우리 얘기이기 때문에 이것이 우리 얘기이기 때문에 모든 사람들이 그리워하는 얘기예요. Все завидуют Золушке, или все где-то подсознательно хотели бы, чтобы в их жизни нечто подобное произошло по той причине, что Золушка работала тяжело, жизнь у нее была тяжелая, но когда она встретила своего Спасителя, то жизнь ее изменилась, и она стала жить долго и счастливо. 그렇게 매일매일 힘들고 어렵고 억울하게 사는 신데렐라가 만약에 자기를 사랑하는 왕자가 와서 자기를 구출해서 자기가 앞으로 영원한 영국에서 영원히 산다는 걸 알았더라면 그 신데렐라의 삶은 어땠을까? 그렇게 고달프지만은 않았을 거예요. 왜냐하면 자기가 어떻게 사는 걸 아니까. Если бы Синдерелла, эта Золушка, если бы она знала, вот работая тяжело, если бы она себе вот так вот кто-то ей сказал, и она знала, что пройдет немного времени, за мной придет принц, была бы для нее эта жизнь настолько тяжелая, если бы она этого не знала. Или, так, понимаете? 아무리 힘들고 어렵다 하더라도 나는 이렇게 사는 사람이 아니고 조금만 기다리면 거기서 영원히 살 거야 하는 생각만 하면 그것이 얼마나 큰 힘이 됐겠어요. 그것이 얼마나 피할 바위가 되겠어요. 이거 많은 걸로 치라고 힘든 거 이거 아무것도 아니에요. 영원히 이렇게 살지를 않는 걸 아니까. Для нас не было бы
вот эта жизнь, окружающая нас, такой тяжелой, такой трудной и вот во всех там отношениях проблемной, если бы мы ободрялись надеждой на жизнь вечную, что немножко еще потерпим, подождем, и вот Иисус вернется, или наступит Его вечное царство, и мы будем вместе с Ним во веки веков. 그래서 하나님은 우리의 말씀을 통해서 그분이 얘기하는 거야. 나는 너희들이 피할 바위요, 피할 산성이요. 나는 너희들이 희망이라고 그렇게 얘기를 하는데 우리는 이거를 자동차 뒤에다 놓고 일주일에 한 번씩 갖고 가다가 겨우 보니까 하나님이 나의 힘이 될 수가 없는 거예요. И Господь Он в Своем Слове говорит, что «Я ваша сила, я ваша защита, я ваша крепость». А мы из-за того, что возим Библию в машине, там раз в неделю открываем ее, посмотрели, для нас эти слова, они как будто бы не соответствуют нашей реальности, нашей жизни, потому что мы не познаем Бога через Слово. 예수님이 오면 하늘과 하늘에 있는 것이 또 땅에 있는 것이 예수님 안에서 합해서 통일된다고 약속을 했어요. Иисус пообещал нам через Свое Слово, что когда Он придет, тогда земное и небесное соединится под Его главой. 그게 구체적으로 무슨 뜻인지 하나만 말씀드리겠어요. 시간 되면. И вот приведу только один пример конкретный, что произойдет. 여러분 우리 다 알고 있어요. 육신에 강간하면 80일생활을 지내면 우리가 그동안에 지니고 살았던 우리의 장막을 따라서 우리의 영이 혼이 하나님 나라에 올라가는 거 알고 있어요. Мы с вами знаем, что наше тело, оно с течением времени там стареет, и вот где-то лет 80-90 нам исполнится, дай Бог, и тогда дух отправится к Богу, а тело останется здесь на земле. 그거를 세상 사람들은 죽었다고 그러지만 성경은 잔다고 얘기하고 있어요. И вот люди этого мира называют это смертью, а Слово Божье говорит о том, что мы спим. 왜냐하면 우리는 깨어날 거기 때문에 성경은 잔다고 얘기해요. И Библия говорит о том, что мы спим в том смысле, что будет кто-то, кто нас разбудит. 언제 깨어나요? Когда Он нас пробудит? 예수님이 두 번째로 오실 때 우리는 잠자는 몸에서 깨어난다고. Спящие во Христе, умершие во Христе, они проснутся при трубе Божьей, при гласе Архангела, когда они услышат голос Иисуса Христа. 그럼 우리는 어떤 모습으로 깨어날까? И вот мы с вами проснемся. Каким же будет наше тело? 죽으면 그냥 내 혼이 이렇게 하늘로 올라가서 떠내려고 형태도 없을 것 같은데 내가 깨어나면 나는 무슨 몸을 입고 있을까? Вот в каком теле я буду, когда я проснусь после там какого-то периода моего пребывания на небесах? 성경은 고린도전서에 영의 몸이 있듯이 영의 몸이 있다고 약속하고 있어요. Библия нам говорит в первом послании Коринфянам, 15 главе, что есть тела душевные, вернее, духовные, есть тела такие душевные, земные, небесные. 십자가에 돌아가서 3일 만에 태어나서 부활하신 예수님의 모습이 어땠어요? Вот каким был воскресший Господь Иисус после того, как Он умер на кресте, в третий день воскрес. 그렇게 따랐던 예수님이 허망하게 죽은 다음에 제자들이 문을 덜어놓고 덜덜덜 떨고 있을 때 예수님이 문도 열지 않은 채 쓱 벽을 통해서 들어와서 성령을 받으라 하고 손을 내쉬면서 말씀하신 거 아시죠? И вы помните, что когда ученики заперлись в комнате от страха перед иудеями, и Иисус вдруг предстал пред ними, пройдя сквозь эти запертые двери, и сказал: «Мир вам, примите Духа Святого». 요한복음 21장에는 무슨 장면이 있냐면 제자들이 부활할 때는 예수님을 제쳐놓고 할 일이 없다고 뒤에 고기를 잡으러 갔다고 고기 잡으러 갔다가 고기를 한 마리도 못 잡고 돌아오는데 저기서 새벽에 예수님 비슷한 사람이 앉아서 아침밥상을 준비하는 장면이 요한복음 21장에 나와요. В 21 главе Евангелия от Иоанна мы с вами читаем о том, как Иисус приготовил трапезу для своих учеников, которые не смогли поймать в ту ночь ни одной рыбы. 가까이 가서 보니까 정말 예수님이 석쇠에다가 불 지펴놓고 너희들 잡은 고기 이거 가져와라 하면서 구워가지고 같이 부활하신 영체의 몸을 입으신 예수님이 육신의 몸을 입은 제자들하고 생선을 같이 먹을 거라고 정확하게 요한복음 21장은 얘기하고 있어요. И нам говорит Евангелие от Иоанна, что Иисус, воскресшим в своем уже облике, Он вместе с учениками разделил эту трапезу, Он кушал эту физическую пищу вместе с учениками.
하늘과 땅이 예수님 안에서 통일되면 이런 일이 벌어진다는 거예요. И когда земное и небесное соединится во Христе, тогда вот то, что мы сейчас описали, это станет возможным. 우리가 예수님처럼 부활해서 그분이 갖고 있던 영의 몸처럼 그 몸을 입고 우리도 생선을 먹는다는 거예요. И мы с вами, подобно Иисусу Христу, сможем вкушать пищу, которая у нас окружает. 지금은 질병이든지 이게 우리가 갖고 있는 이것 때문에 여기 있는 뭐 여러 가지 거를 100% 즐기지 못하지만 그때는 그 어떤 제약도 없고 병도 없기 때문에 하나님께서 원래 우리를 위해서 만들어둔 모든 것을 100% 즐길 수 있는 시간이 오는 거예요. И наступит то время, когда мы на 100% будем наслаждаться жизнью, которую Бог задумал для нас, для всего человечества еще в Эдемском саду. И эта жизнь будет нам принадлежать. Не будет ни болезни, ни слез, ни плача, ни грусти, ни смерти, ничего. 그때야말로 정말 하나님이 우리를 위해서 지은 모든 산천초목을 100% 즐기면서 그분이랑 살 수 있는 시대가 오는 거예요. И наступит то время, когда мы с Богом будем обитать вместе и радоваться той жизни, которую Он задумал для нас от начала творения. 지금 여태까지 제가 말씀한 것 중에서 예수님이 다시 오시고 여러분들도 예수님이 다시 오신다고 생각하고 믿으면서 살았어요. И вы пребывали в вере, ожидая пришествия Христа. Мы об этом сегодня говорили, о том, что Христос придет. 예수님이 어디로 오세요? А куда Иисус придет? 예수님은 이 땅으로 오세요. Сюда Иисус придет, на землю. 그러면 여태까지 우리는 천국이 저 하늘 위에 있는 줄 알았는데 А мы думали, что Царство Небесное, оно там на небесах. 예수님이 계신 곳이 천국이 아니겠어요? Но там, где Иисус обитает, там и Царство Божие, правильно? Царство Небесное. 예수님은 이 땅에 다시 와서 천국은 이 땅에 다시 이루어지는 거예요. Иисус придет на землю, вернется на землю и воссоздаст, вернет тот первозданный образ творения на этой земле. 이 땅이 그렇게 중요하기 때문에 예수님이 제자들이 예수님께 우리에게 기도하는 것을 가르쳐 주세요. 그랬더니 뭐라고 가르쳐 예수님이? Когда ученики попросили Иисуса о том, чтобы Он научил их молиться, что Иисус им сказал? 아버지의 뜻이 하늘에서 이루어질 것 같이 이 땅에서도 이루어지라 하고 기도하라고 하셨어요. Да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. 이 땅의 모든 사람들을 떠나서 하늘에 있는 천국을 가면 이 땅에 하나님의 뜻이 이루어지는 것이 중요하지 않은 거예요. Потому что для Бога важна Его воля здесь на земле, на которой Он воссоздаст свое царство. 그러나 이 땅은 예수님만 오는 것이 아니라 요한계시록 21장에 그 다음 하늘에서 하나님이 이 땅에 같이 우리랑 살기 위해서 내려오는 이 땅이 천국이기 때문에 이 땅에 하나님 뜻이 이루어지는 것이 그렇게 중요해서 예수님 우리한테 기도하는 방법을 그렇게 알려준 거예요. И Господь Иисус научил нас молиться так, потому что в Нем соединится все земное и небесное, и Божье первоначальное творение, оно все предстанет таким, каким Господь его задумал в самом начале. 이런 사실을 잘 모르는 예수 믿는 사람들이 가끔가다 하는 얘기가 있어요. И те, кто не задумывались об этом, христиане часто говорят следующее. 너무나 힘들고 어려운 이 세상 빨리 떠나서 천국이라 갔으면 좋겠다. Хорошо было бы нам оставить весь этот тленный мир и побыстрее отправиться на небеса. 가긴 어딜 가요? 여러분도 우리는 다시 여기로 와요. Но куда бы они ни отправились после своей смерти, они все равно сюда вернутся со Христом после воскресения. 여러분들 중에서 가슴이 지금 찌끔하는 사람이 있을지도 몰라요. И может быть у кого-то колет в сердце сейчас. 이 땅이 천국이 된다는 얘기를 가르치는 이단 종교가 있어요. Потому что есть еретические группы, которые учат о том, что рай будет на земле. 여호와의 증인이 그렇게 가르쳐요. Свидетели Иеговы этому учат. 그래서 이 땅이 천국이 돼? И когда вам говорят, что будет Царство Божье на этой земле, вы сразу же задаетесь вопросом. 이단은 가르치는 게 100%다 거짓말이 아니고요. 가장 중요한 건 진짜지만
나쁜 거 가지고 가짜를 가지고 사람들이 가장 필요하고 알아야 될 것을 알지 못하게 하는 것이 이단의 정체예요. Вы знаете, что сущностью ереси заключается не в том, чтобы увести человека, вернее, не в том, чтобы рассказать человеку всю неправду, а в том, что говоря о правде, говоря о каких-то реальных вещах, они уводят человека от самого главного, от господства Христа в их жизни. 우리는 이 땅에 태어나서 지금 현재는 사탄 마귀 안에서 힘들고 어렵게 살지만 우리의 왕이신 예수님이 오시면 천국 백성으로 천국 시민권을 가지고 이 땅에서 영원히 사는 게 우리의 존재예요. И наша с вами сущность заключается в том, что мы во Христе, когда мы вместе с Христом воцаримся на этой земле, мы будем царями и священниками Иисуса здесь, на этой земле, в Его Божьем Царстве. 예수님이 오시면 모든 법이라든가 모든 것을 전부 하늘나라에 맞게끔 바꿀 거예요. И когда Иисус воцарится здесь на земле, то Он соединит все законы там, материальной физики, там, все соединит так, чтобы все это соответствовало законам Небесного Божьего Царства. 그러나 하늘나라에 지금도 맞는 법이라든가 하늘나라에 적합한 건 예수님이 오셨어도 그대로 놔두시는 거예요. Но, опять же, 하늘나라 예수님이 왕으로 오셔서 이 나라를 전체를 다스리는데 예수님 마음에 맞는 법령이나 이런 거는 그대로 두신다. 다 바꾼 건 아니에요. Да, то есть будет обновление этой земли, будет изменение, но не абсолютное, а то, что только не соответствует законам Царства Небесного. 여러분, 이거 한번 생각해 보셨어요? 음악하시는 분들 찬양을 작곡하더라도 작사를 하더라도 И вот задумывались ли вы над тем, что когда создается какое-то музыкальное произведение, хвала Богу, 예수님이 이 땅에 오셔서도 부를 수 있는 찬양이 얼마나 있어요? множество будет гимнов, которые мы сможем воспеть Иисусу, когда Он будет царем на этой земле. 그분이 이 땅을 다스리는데 적합한 찬양하는 가사가 있는 찬양은 그분은 그대로 부르실 거예요. И мы будем продолжать петь те же самые гимны, которые мы поем на сегодняшний день, или новые песни, которые мы создадим во славу Господа, будем Ему петь. 그것을 히브리서에서 뭐라고 하냐면 예수님이 오실 때는 이 세상에 있는 것을 다 흔들어 버리는데 그 중에 남아 있는 것은 안 흔들린다고 그랬어요. И когда придет Господь на эту землю, то поколеблется вся земля, но нечто устоит, будет непоколебимым. 이 세상을 따라가고 이 세상의 법에 또 이 세상에 맞는 모든 것은 흔들리면 예수님이 오실 때 흔들리면 다 흔들어지지만 하나님을 향하고 하나님을 찬양하고 하나님을 경배하는 그런 것은 그대로 남아있을 거예요. И все в этом мире будет поколеблено, все будет потрясено, все народы, там, все мирское, все это будет разрушено, но хвала Богу, поклонение Богу, почитание Бога, оно останется на веки веки. 왜 제가 이 말씀을 드리냐면 우리가 지금 현재 비록 사탄 밑에서 살지만 우리의 모든 중심이 하나님을 향했고 하는 모든 것은 예수님이 오셔도 그대로 남는다는 얘기예요. То есть о чем это говорит? О том, что есть нечто, что останется на этой земле, когда придет Иисус Христос. 지금 우리가 사는 육신으로 사는 이 세상과 우리가 부활해서 사는 세상과 긴밀하게 연결이 돼 있다는 얘기를 하고 싶어서 내가 이 말씀을 И я упоминаю об этом, потому что есть незримая связь между материальным и духовным миром. И мы с вами должны это тоже знать, поэтому я упоминаю об этом. 예수님이 이 땅에 오셔가지고 제자들하고 다니시면서 제자들이 세베대의 어머니가 예수님이 이 땅에 왕 중의 왕으로 오시면 내 아들 하나를 예수님 왼쪽에 예수님 바른 쪽에 앉혀주세요. 그랬더니 제자들끼리 서로 싸움이 일어났어요. И когда Иисус был на этой земле, пришла мать Иоанна и Иакова и говорит: Иисус, пусть один из моих сыновей сядет у тебя в твоем царстве по правую сторону, другой по левую сторону. И была сильная распря между учениками. 그때 예수님이 싸움하는 제자들은 뭐라고 그래요? Помните, что Иисус сказал ученикам? 너희들이 정말 충분해서 내가 왕으로 타는 나라에서 제일 큰 자가 되고 싶으냐? Вы действительно ли
хотите стать в царстве моем, вот теми, кто сядет по правую, по левую сторону от меня. 여러분 이 세상에서 큰 자가 되고 싶어요? 영원한 예수님이 왕노릇 하시는 그 영원한 세계에서 큰 자가 되고 싶어요. Кем вы хотели бы стать? Великим в этом мире или быть великим в Царстве Божьем? 여기서는 작은 자라도 거기서 큰 자가 돼야죠, 그죠? То есть даже если мы здесь будем малыми, но там мы должны быть великими. 그게 가장 똑똑한 사람이에요. Такой человек будет самым мудрым. 근데 예수님 어떤 사람이 다음 세상에서 예수님이 왕으로 있는 그 나라에서 가장 큰 자가 되리라고 약속을 한 줄 아세요? Знаете, о ком Иисус сказал, что кто станет великим в Царстве Божьем? 이 세상에서 가장 작은 자로 숨기는 자는 다가올 세상에서 가장 큰 자가 되리라 약속하셨어요. Он сказал, что великим в Царстве Божьем наречется тот, кто будет смиренным Божьим слугой и будет служить другим людям в смирении в этом мире. 여러분 이 세상에 살기 힘든 이유가 왜 힘들어요? Почему так тяжело вам жить в этом мире? 누구든지 큰 자가 되고 싶어서 누구를 밟고 올라가기 때문에 너무너무 사실 힘든 거예요, 그죠? Трудность основная заключается в том, что все хотят стремятся к тому, чтобы возвыситься, чтобы стать великими, и по этой причине люди испытывают трудности. 이 세상에서 가장 작은 자로 살려고 결심하면 힘들지 않아요. Если мы примем решение быть самыми малыми в этом мире, то нам не будет уже тяжело. 섬기는 자로 살려고 그러면 힘들지 않아요. Потому что если ты уже принял решение быть служителем, быть слугой, тогда тебе не будет тяжело служить. 그 자가 다가올 세상에서 가장 큰 자가 된다고 예수님이 약속했어요. И такой человек в грядущем мире будет Иисусом назван великим. 그러면 무슨 뜻이냐면 예수님이 통치하는 그 나라에서는 누구든지 큰 자가 될 수 있다고 얘기하시는 거예요. И это нам говорит о том, что в Царстве Иисуса Христа любой человек, любой из людей на этой земле может стать великим. 예수님은 지금 여러분들이 영원히 사는 세상에 가장 큰 자가 되게 하기 위해서 가장 쉬운 방법을 여러분들에 알려주셨어요. И Господь сейчас самый простой способ нам с вами рассказал, как нам стать великими в Царстве Божьем. 문제는 우리가 하나님이 어떤 분이라는 것을 모르기 때문에 우리는 세상 사람들이 부럽고 힘들고 어려운 거지 하나님이 어떤 분이시고 내가 어떤 나라에서 살고 다가올 천국은 어떤 것이라는 그림이 확실히 있으면 이 세상 그렇게 힘들고 어려운 세상이 아니라는 거 여러분 아실 수 있습니다. Я искренне надеюсь, что вы приняли Божье Слово и о том, какова ваша сущность во Христе, и о том, что те страдания, которые вы претерпеваете в этом мире, они кратковременные, и вас ждет мир вечного Божьего Царства. 그래서 하나님이 이 성경책에다가 한탄을 하셨어요. 한탄. Поэтому эти наши страдания, они названы стенанием. 내 백성이 나를 몰라서 망하는구나 하고 슬퍼하셨어요. Господь также воскорбел в сердце своем и сказал: погибнет народ мой от недостатка ведения. 성경을 읽어도 진짜 중요한 거는 다 지나가고 자기가 원하는 거 필요한 것만 뽑아서 하나님하고는 정반대쪽으로 가니까 내 백성이 나를 몰라서 망한다고 말씀하시는 거예요. И Господь говорит, что Его душа болит от того, что мы принимаем только то, что нам нравится в Слове Божьем, а не принимаем все Божье Слово, которое Он адресовал каждому из нас. 우리는 우리의 미래가 어떤 미래인지 우리는 앞을 바라보면서 사는 사람이에요. Мы с вами являемся людьми, которые видят будущее, которые понимают, какое будущее их ожидает. 우리는 성경은 정확하게 앞으로 다가올 세대는 어떤 세대라는 걸 그림을 정확하게 알려주고 있어요. И мы с вами, читая Писание, можем увидеть ту картину, которую Господь нам с вами показывает. 미리 보는 우리의 모습이에요. И это то, что нас ожидает в будущем. 아무쪼록 하나님이 여러분의 우리의 힘이 되시기를 바랍니다. И пусть Господь будет нашей с вами силой.
너희들이 세상에서 고난을 받으나 안심하라 내가 넉넉히 이겼다고 말씀하시는 분이세요. Господь сказал, в мире этом будете иметь скорбь, но мужайтесь, потому что я победил этот мир. 기도하겠습니다. Помолимся. 아버지 감사합니다.